Одной из причин храпа является дисфункция височно-нижнечелюстного сустава, а именно заднее положение нижней челюсти. Храпом вообще занимаются такие специалисты, как сомнологи. Они изучают сон, они изучают те проблемы, которые возникают во время сна. В основном это апноэ. Это состояние, когда во время храпа идет остановка дыхания. Это очень опасное состояние. И одной из причин, как я говорил, может являться дисфункция ВНЧС. То есть заднее положение челюсти, когда дыхательные пути сужены, язык заваливается, пациент ночью перестает дышать. Это состояние, собственно, и называется апноэ. Приходите на консультацию, если причина храпа и апноэ все-таки в дисфункции ВНЧС, мы вам изготовим капу, которая, собственно, вам и поможет.